представляю следующих спикеров, целых два соспикера, наши тоже дружественные люди, по крайней мере, один человек, который у нас тоже, мы давно дружим с нашим мероприятием «Маркетинг без пыли». И вот она сейчас со своим соспикером, своим партнером представит. Это Наталья Севастьянова и Елена Буланова. Пожалуйста, представляйтесь сами. Итак, снова здравствуйте, меня зовут Наталья Севастьянова. Сейчас я работаю коммерческим директором сети клиник «Реформа». Это клиники эстетической медицины. И кто со мной знаком давно, знает, что я маркетолог в сфере бьюти, медицинской и бьюти-индустрии очень давно, с 2010 примерно года. А вообще вот маркетинг я знаю с 96-го. Сейчас моя коллега Елена представится. Почему сегодня мы здесь не вместе? Потому что у нас очень много совместных проектов с Еленой, и мы представляем разные немножко рынки. Я вот этот метод бьюти, а у Елены тренинговый рынок, и это и тот рынок услуг. И мы иногда, когда общаемся о наших рынках, находим общее и находим различное. И это очень интересно. Спасибо, Наталья. Собственно, Елена Буланова, основатель агентства развития бренда «Намикрай», бизнес-тренер, ведущая программы «Сервис для людей» на Медиаметрикс, ну и много кто еще. В общем, буду всем этим сегодня пользоваться на пользу вам. Мы сегодня решили с Натальей сделать это выступление в формате шоу. Когда я веду программу на Медиаметрикс, я задаю гостям, экспертам вопросы. Да, сегодня у меня в гостях Наталья Севастьянова. Я тоже, естественно, поделюсь опытом своего рынка и буду спрашивать: Наталья, а как же оно у вас? Вот в таком формате мы сегодня с вами. Итак, Наталья, первый вопрос. Почему ваш рынок считается узким? Вот я когда смотрю, например, WordStat, я забиваю бизнес-тренинги, и мне показывают меньше 10 запросов в месяц. А что же у вас на сфере в этом бьюти? Меньше 10 тысяч запросов в месяц, да, у вас? Но у нас история, конечно, немножко шире, но похожая. Во-первых, надо заметить, что наш рынок делится на два больших сегмента – B2B и B2C. Когда мы говорим о B2B, это продажа препаратов и аппаратов косметологических клиникам, эстетической медицины и салонам с медицинской лицензией. А вторая часть – это B2C, это оказание услуг конечному клиенту, который приходит в клиники и в салон эстетической медицины. Это две истории. И понятно, что история B2B, она уже, чем история B2C. Но даже если сравнивать историю B2C, то, допустим, по такому запросу, как хлеб, там, или другие FMCG, мы увидим, в WordStat спрашивают больше 1 миллиона раз в месяц. А когда мы говорим о конкретной услуге эстетической медицины, даже о самой часто спрашиваемой, мы увидим там по порядку несколько сотен тысяч. То есть поэтому мы говорим о том, что этот сегмент тоже очень узкий. А когда мы говорим о B2B, там тоже будет десятки тысяч запросов в месяц. Это мало. Я прямо конкретно сейчас открыла WordStat и смотрим. Медицинское оборудование 45 тысяч, эпиляция, да, наиболее частая услуга, 370 тысяч, сахар, соль 1 миллион 900, хлеб 1 миллион 400, пакет 1 миллион 300, огурцы 2 миллиона 560, это огурцы, сервис 3 миллиона, ну и так далее. Так. Нет. Собственно, первый вопрос касательно позиционирования. Наталья, что важно для позиционирования в вашей сфере? Ну, вот если говорить о клинике, то есть в условиях B2C, то, конечно, позиционирование – это больной вопрос многих клиник, потому что, а что мы можем делать отличное от конкурентов? Ну, у всех есть примерно один и тот же спектр услуг. Все делают там лазерную эпиляцию, биоревитализацию, биорепарацию и другие вещи. Но, тем не менее, все клиники, в которых я работала, как директор по маркетингу или как коммерческий директор сейчас, находят свое позиционирование. Допустим, клиника эстетической медицины Гранд Клиник спозиционировала себя относительно оборудования, дистрибуцией которого она же и занимается. То есть это криосауна. И сейчас они называются клиники криотехнологии и восстановительной медицины. То есть, да, это эстетическая медицина, но, тем не менее, клиники нашли свою фишку. Клиники «Реформа», в которых я работаю сейчас, спозиционированы как авторские клиники, и все позиционирование крутится вокруг владельца и основателя клиник доктора Михайловой, у которой куча регалий, там она и кандидат медицинских наук, и там
член американских косметологических ассоциаций и вице-президент компании Martinex, в холдинг, в который мы входим. И когда вот видишь весь этот спектр регалий этого человека, то есть становится понятно, что да, авторские клиники именно этого доктора, это круто. А что же у нас происходит на рынке тренинговых консалтинговых услуг? На самом деле все то же самое. Бренд эксперта у нас на первом месте. Что такое бренд эксперта? Это бренд того самого человека, который будет вам оказывать услуги. Будь то бизнес-тренер, или коуч, или медиатор, или фасилитатор. Очень много разных есть позиций, и у каждого есть своя функция, своя роль. И очень важно каждого эксперта спозиционировать именно в связи с этой функцией. А также важно спозиционировать бренд компании, естественно, если это тренинговая компания, потому что есть тренеры и коучи, по сути, двух видов. Те, кто работает от имени себя самого и развивает свой личный бренд прежде всего. И второе – это те, кто работает от конкретных компаний, тренинговых, консалтинговых компаний. Соответственно, второе – это бренд компании. И третье – это бренд конкретных товаров и услуг. В случае с тренингами это, естественно, сами тренинги, конкретные названия, конкретные программы, это конкретные коучинговые программы, в том числе тренинги для тренеров, такое тоже есть. Собственно, все вот эти три фактора очень важны. И что я думаю в целом про позиционирование, у меня есть такая любимая, изобретенная мной намеренно тавтологичная фраза: если ты хочешь, чтобы что-то было как-то, веди себя так, как будто это уже так. Вот это, собственно, работает, на мой взгляд, на любом рынке, а особенно на рынке, когда у нас важен бренд-эксперт. Наталья, мы переходим с вами к следующему вопросу. Следующий вопрос. Вот, у нас есть с вами, как на моем рынке, так и на вашем B2B B2C сегмент. Что же является B2B сегментом на вашем рынке, а что является B2C сегментом? У меня дежавю, мне кажется, я уже это рассказывала. Я уже говорила. Нет, я хочу сейчас просто конкретизировать и разделить такую, систематизировать, скажем так. Например, у меня на тренинговом рынке B2B – это открытые тренинги, это корпоративные тренинги, это консалтинг, стратегические сессии, коучинг. То есть все, что нужно компании, все, что нужно бизнесу. Если это бизнес-тренинги, то это бизнес-тренинги именно на развитие непосредственно бизнес-компетенций, бизнес-процессов и так далее. Что касается B2C рынка, это наша аудитория, участники открытых тренингов, чаще всего это тренинги личностного роста, лайф-коучинг, карьерный коучинг и так далее. Вот я хотела, чтобы Наталья сказала, а кто же такие наши клиенты? Давайте я тогда скажу более широкий список. Собственно, B2B. Компания Martinex, в которой я работаю сейчас, занимается производством собственных препаратов. Также занимается дистрибьюцией аппаратов для клиник. И также проводит еще свои обучающие мероприятия, есть учебный центр, и еще выпускает свой журнал «Новый эстетик», посвященный эстетической медицине. То есть вот это все B2B продукты компании Martinex. Также в компании Martinex есть клиники эстетической медицины «Реформа», где я работаю коммерческим директором. И в рамках клиники «Реформа» мы оказываем услуги эстетической медицины конечным пользователям, конечным клиентам, которые приходят к нам как пациенты. Наталья, спасибо. Мы переходим к контенту. То есть у нас тема с вами «Как понять, где сидит ваш фазан», как его поймать и все такое. Вот, соответственно, когда мы понимаем, кто наш фазан, мы сейчас проговорили про целевую аудиторию, нам нужно понять, а где же он сидит. Вот у нас на тренинговом рынке, например, начнем со СМИ. Очень хороший канал – это СМИ, B2B СМИ, так называемые HR СМИ. Это такие журналы, как корпоративные университеты, компетенции, директор по персоналу и другие. Эти медиа приглашают авторов, экспертов писать статьи. Внимание, внимание, бесплатно. Это особенность этого рынка. Рекламу вы даете платно, но когда вы действительно делитесь
полезным контентом, вы можете давать экспертные комментарии и статьи бесплатно. Наталья, как у вас? Со СМИ в нашей индустрии тяжко. Бесплатно ничего опубликовать невозможно. Если мы говорим о B2C, то это будет глянец, это будут журналы Vogue, Elle, Cosmo и все остальные, там, Tatler. Это глянец, это дорого, и опубликоваться бесплатно невозможно. Что можно сделать? Можно сделать платную рекламу, дать модуль, получить к нему редакционную поддержку, написать какую-то статьи. Или можно сделать еще такую штуку, как дружба с бьюти-редактором. Она не бесплатная. Заключается с ними бартерный договор, и тогда бьюти-редактор даст какую-то редакционку, которая работает очень хорошо. Но это все не бесплатно. Более того, бьюти-редакторы, они, извините мой французский, они зажирались, и наружить с ними тяжело. С B2B ситуация похожая очень сильно. Там тоже дать какую-то редакционку можно только если ты, как бы B2B-шная компания, приобрел модуль в журнале. Собственно, переходим к социальным сетям. Ну, если говорить о тренинговом, консалтинговом рынке, в социальных сетях мы прежде всего позиционируем тот самый бренд эксперта и бренд компании, конечно. Какие социальные сети у нас используются? Прежде всего, хорошо работают такие сети, как Facebook, LinkedIn. Несмотря на запреты LinkedIn в нашей стране, люди учатся и уже многие умеют обходить, пользоваться разными способами для этого и сидеть в LinkedIn. Соответственно, там, почему LinkedIn? Да? Потому что там в основном HR и T&D специалисты. HR и T&D специалисты те самые люди, те самые фазаны, которые нужны бизнес-тренерам и коучам. Вот, собственно, поэтому. Также есть такая социальная сеть, как профессионалы.ру. Она не очень известная в широких кругах, но очень известная как раз на нашем рынке. Там сидят профессионалы, причем разных отраслей. Как правило, это руководители компаний и руководящий состав, руководители разных подразделений. Вот, соответственно, профессионалов.ру можно точно так же создавать сообщество и делиться какими-то новостями, статьями и рекламировать себя тоже. Также у нас хорошо работает Инстаграм. Причем в Инстаграм это для меня удивительно, потому что у меня он работает, а очень мало кто сейчас им начал заниматься на этом рынке. Что работает в Инстаграм? В Инстаграм очень хорошо идут цитаты, цитаты картинки, да, так называемые, статьи, но не длинные. То есть какие-то, даже, наверное, короткие комментарии и статьи, там, состоящие из 5-6 абзацев. Советы, прежде всего. И, естественно, если касается бизнес-тренеров, себя любимого, в хорошем костюме, на разных фонах, must have. Как у вас? У нас ситуация с соцсетями следующая. У нас флагманом является Инстаграм. То есть все, кто хотят получить бьюти-услуги, но Инстаграм очень активно пользуется. На втором месте для Москвы, во всяком случае, стоит Facebook. Именно для продвижения услуг. Мы сейчас говорим про продвижение услуг. И вообще я больше говорю, честно говоря, всегда об услугах, потому что я работаю в клинике все-таки, а не в B2B компании. На третьем месте довольно неплохо, кстати, работают одноклассники. А все остальные, честно говоря, я с ними никогда не связывалась. В контакту я в этом плане не доверяю, и, честно говоря, даже тестовый бюджет мне на контакт жалко. Если кто-то мне расскажет какой-то успешный кейс с нашими услугами ВКонтакте, ну, хорошо, я задумаюсь. Я продолжу о соцсетях и тренинговом рынке. Мы поговорили где. Мы даже немножко поговорили о том, что мы постим. Но вот если с Инстаграмом, там все понятно. Там в основном картинки и немножко текста. А что же мы должны писать в Facebook и LinkedIn и на профессионалах.ру? Прежде всего, это те самые экспертные статьи. После того, как вы их опубликуете в СМИ, и еще хорошо, если это какое-то известное издание, обязательно с упоминанием этого издания вы размещаете кусочек статьи в Facebook, LinkedIn, в профессионалах.ру. Даете ссылочку на свой сайт. То есть на сайте стоит завести
страницу, на которой вы публикуете все ваши публикации, которые до этого сделаны в разных изданиях. И потом в социальных сетях туда ссылаться. Помимо этого, те же самые цитаты, которые хорошо работают в Инстаграм, свои и, внимание, тех экспертов, с которыми вы хотите, чтобы вас ассоциировали. Ну, то есть, например, там, Радислав Гандапас, всем известный и любимый, Брайан Трейси и другие люди, которые работают в той же сфере, с кем рядом вы хотите где-то стоять. Начните со своей социальной сети. Далее это информация о ваших тренингах и информация о каких-то внешних конференциях, уважаемых, известных, на которых вас пригласили выступить. То есть мы делаем все для того, чтобы приурочиться к другому известному и любимому этим рангам. А у вас что с контентом? Ну, у нас контент, конечно, богатый, и можно много тем освещать на нашем рынке. Опять-таки, что касается B2C-шной тематики, оказания конкретных услуг. У нас чудесная работа, нам нужно повышать экспертность наших специалистов медицинских, вызывать доверие к клинике, потому что на самом деле это очень важно, чтобы клиенты проникались доверием к клинике. Поэтому рассказы о врачах, их регалиях – это один тип контента. Другой тип контента в соцсетях – это, естественно, акции. Акции можно точно так же продвигать таргетингом, это будет эффективно. Только тут есть особенность, что нужно продвигать какую-то услугу, которая стоит не очень дорого. Не очень дорого и выгодное ценовое предложение. Тогда таргетинг будет на Фейсбуке, допустим, эффективен. А если это просто какая-то виповая услуга, это не будет эффективно. Сейчас я вижу довольно много и часто продвигают такую штуку таргетингом, как эпиляция, лазерная эпиляция, пройди бесплатно лазерную эпиляцию, и, насколько я знаю от моих коллег с рынка, мало у кого там хорошая конверсия в дальнейшей продаже. Вот мы таким не занимаемся, точно, абсолютно, мы ищем какие-то другие истории, которые будут низкие по цене, но не будут привлекать на вот совершенно такой шлаковый трафик клиентов, загружать клинику, и никогда это не конвертится ни во что больше. Еще у нас очень хорошо продвигаются посты, когда это какие-то списки, такие чек-листы по состоянию здоровья, или это какие-то рецепты красоты тоже с пунктами, списками. Вот такие посты хорошо таргетируются и работают они таргетируются, продвигаются для набора на бизнес-страницу подписчиков. В соцсетях? Это в соцсетях мы сейчас говорим, да. Что же, собственно, у нас с таргетингом? То же самое. Посты – это то, что стоит продвигать в первую очередь. У нас, когда мы говорим об узких рынках, об узких сегментах рынка, как правило, бюджеты у всех не очень большие. Поэтому мы на всем стараемся максимально оптимизироваться. Соответственно, из трех самых частых вариантов таргетинга, которыми являются продвижение конкретных постов, продвижение мероприятия и продвижение страницы, лучше всего большую часть бюджета использовать на продвижение постов. Те же самые экспертные статьи очень хорошо идут в продвижении в таргетинге, те же самые советы и информация о конкретных мероприятиях. Да. Второй вариант – это создать на Facebook мероприятие и продвигать его. Денег потратите больше, но нужно сделать такой таргетинг, если вы хотите получить потом больше органического охвата для самого начала. Просто чтобы хоть кто-то покликал, хотя бы человек 200. Потому что вы можете, Facebook поставил ограничение, вы можете только 500 человек самостоятельно пригласить на одно мероприятие. Тут, конечно, есть хороший способ попросить всех партнеров мероприятия, всех других спикеров, всех коллег точно так же это сделать, но почему-то они этого не делают или делают очень мало. Соответственно, нас спасает таргетинг. И третье, о том, что я говорила, это продвижение самой страницы. Иногда стоит его запускать просто для увеличения аудитории. Особенно в те моменты, когда вы опубликовали какую-то очень хорошую статью, какой-то очень полезный контент. Переходим к контекстной рекламе. Что у вас в контекстной рекламе? Контекстная реклама.
B2C, на рынке бьюти-индустрии, бьюти-услуг. Дорого, ну, очень дорого. Чтобы было понятно, что у нас контекстная реклама. Чтобы запускать рекламу, допустим, в Яндексе, да, и в Гугле, у нас средняя стоимость клиента получается в размере 7-8 тысяч рублей. Ну, при среднем чеке 6. И если это делать все так в тупую, да, вот по высокой частотке, средней частотке, запускать эти рекламные кампании, то будет вот так. И в принципе это такой бич на рынке, что первичка стоит дорого, и она начинает приносить прибыль только если они конвертятся в постоянных клиентов. То есть первичный клиент в бьюти-индустрии приносит прибыль, начиная там с третьего своего визита. Это вот сейчас такая ситуация на рынке, это так везде. Соответственно, как бы компаниям, в клиникам нужно очень сильно вкладываться в сервис и в удержание этих клиентов. То есть увеличение среднего чека, то есть внутренние бизнес-процессы должны быть налажены таким образом, чтобы бизнес был прибыльным. Нам нужно очень сильно поработать над бизнес-процессами внутри. Так, волшебных палочек становится у нас все меньше и меньше, и как бы, волшебная палочка контекст тоже уже прекратила свое существование давно. Что же творится у нас? Последние несколько лет существовал миф, что на тренинговом консалтинговом рынке контекстная реклама не работает. Неправда, это миф. Она работает, но нужно иметь к ней свой подход грамотный. Что конкретно нужно продвигать? Ну, это, по сути, две вещи. Первое – это конкретные услуги, и второе – это мероприятие. Через мероприятия, через свои мероприятия, которые вы организовываете, раскручивать уже услуги. Потому что, когда мы говорим о сложных услугах, они просто так через контекстную рекламу действительно не продаются. А сложные услуги нужно много узнать. Просто лендинг, ну кто-то купит, но в целом это не такой уровень, не такой объем продаж, который мы ожидаем обычно от контекстной рекламы. Поэтому вот мы продвигаем конкретные услуги не очень дорогие, и мы продвигаем мероприятия, через которые мы продаем дорогие услуги. Далее. Мы, когда готовились к выступлению, мы очень много обсуждали SEO-контентную стратегию. И Наталья меня уверила, что именно на ней все держится, как на том самом хите. Что же с ней происходит у вас на рынке? Да, для медицинского рынка, не только для бьюти, вообще для медицинского рынка, самая важная стратегия – это SEO-контентная стратегия. То есть, когда мы сайт делаем изначально заточенный под SEO, под семантическое ядро, и наполняем его контентом, который конвертит на пациентов. То есть надо очень, делать очень качественный контент. Ну, для того, чтобы... То есть каждая страница должна выглядеть как лендинг. Вот я все время об этом говорю, что такое лендинг-пейдж? Это посадочная страница, это не обязательно одностраничный сайт. То есть каждая страница сайта должна выглядеть как лендинг, и его задача – это конвертация нам пациентов. Что мы делаем для того, чтобы делать качественный контент? Ну, во-первых, как это создается? Есть отдельно медики и есть отдельно копирайтеры. Это не одни и те же люди. То есть у одних медицинское образование, у других журналистское, рекламное, ну и какое-то еще, которое позволяет человеку хорошо писать. Нам нужны медицинские тексты. Соответственно, как они делаются? Хорошие медицинские тексты. Берется копирайтер, которому интересна наша тема. Он берет интервью у медика, у врача, именно интервью, и потом из этого делают статью. А статью делают, используя определенные технологии, ну, маркетинговые, все мы их знаем. Я напомню сейчас, там, допустим, у нас очень хорошо работает формула АИДа, еще моя любимая формула это PMPHS, то есть это Pain, More Pain, Hope, Solution. То есть, когда сначала мы цепляем за боль пациента, за его боль, да, какая-то, потом мы эту боль усиливаем, манипуляционная техника хорошо работает, усиливаем, да, окунаем его в эту историю, в эти переживания, что он испытывает, когда у него вот это вот состояние, дальше мы заравняем ему надежду, хоуп у нас надежда, а может быть, может как-то быть иначе? Вы вообще задумывались о жизни без гипергидероза, например? Что вот, как изменится ваша жизнь, если бы у вас не было гипергидероза? Недавно я статью писала в журнале «Аэросот», как раз использую эту технику.
И далее мы даем им решение. Решение, допустим, в моей статье в журнале Арфлот о гипергидрозе было 2. То есть еще одна манипуляция, да, там выбор без выбора. Выбери свое решение. Решение номер 1 в нашей клинике и решение номер 2, опять-таки, в нашей клинике. Решение номер 1 – это ботулотоксин, а решение номер 2 – лазерное устранение гипергидроза. У одного там стоимость 50 тысяч рублей, у другого стоимость 19 тысяч рублей по скидке. Там сейчас акция до конца лета. И еще туда я хорошо включила такой тест, то есть за счет чего мы там боль показываем, да, там. Мы же не спрашиваем просто в тупую в лоб, у вас гипергидроз? И что вы чувствуете по этому поводу? Не, мы делаем не так. Я придумала там сделать тест. Там, ответить на 5 простых вопросов, чтобы понять, есть ли у тебя гипергидроз. А тест такой очень простой, типа, потому что бывает ли так, что у вас намокает одежда, когда в жарком помещении под мышками? Вот там. Ответ там да. А дальше мы эту боль усиливаем, да. А бывает ли так, что вы отменяете важную встречу из-за того, что переживаете, как вы будете выглядеть в летний период? Вы понимаете, что вам нечего одеть на данный момент времени? А потому что вы в черном, там следующий вопрос. Бывает ли так, что вы выбираете себе только черную одежду, или наоборот, не выбираете черную одежду, да, потому что переживаете по этому поводу? Вот. Когда мы вот это уже все более усилили, да, там человек сидит, сжавшись в кресло в этом гипергидрозе весь, да, в кресле самолета. Дальше мы ему спрашиваем, типа, что, а задумались ли вы, как изменится ваша жизнь, если у вас прекратится гипергидроз? Такое бывает. Ну и дальше 2 этих решения на выбор, пожалуйста, выбери. Вот то же самое дело, естественно, эта техника используется не только в журналах, но и на сайте, и каждая страница сайта должна выглядеть у нас подобным образом. Это сложно, это дорого, это то, что работает. Собственно, SEO-контентная стратегия у нас тоже очень хорошо работает. Та же самая ситуация, на рынке Натальи есть врачи, а есть копирайтеры. Вот у нас то же самое. Не каждый бизнес-тренер, и тем более умный человек, который привык задавать вопросы, может хорошо писать статьи. И обратная ситуация, не каждый эксперт, методолог, который хорошо пишет статьи, может хорошо выступать. Очень редко находится золотая середина. Что же делать? Большинство все-таки, раз уж они бизнес-тренеры, они умеют хорошо выступать. Иначе бы они были методологами. Что нужно делать для того, чтобы все-таки твоя статья вышла в свет? Прежде всего, найти того человека, который может провести с тобой интервью. Причем не просто провести интервью, абы как, да, о чем вы занимаетесь, а какие услуги вы оказываете, а кто ваши клиенты. Нет, всегда делается некая контентная стратегия. Если есть грамотный маркетолог или если сам эксперт понимает, какие темы у него сейчас ходовые, что у него действительно купят, на чем нужно делать акценты, то именно из этого всего и делается этот самый контент-план, который потом режется на отдельные статьи. Например, бизнес-тренер проводит тренинги по продажам. О чем он может писать статьи? Во-первых, как найти хорошего продавца. Почему он это пишет? Потому что его целевая аудитория – это топ-менеджеры, это HR, которым нужны хорошие продавцы. После того, как они их найдут, они что будут делать? Скорее всего, обучать их специфике бизнеса. Кому они придут? К тому, у кого они читали статью. Или он может написать статью о том, как, собственно, обучить этих самых продавцов, менеджеров по продажам. А дальше можно фантазировать. Как обучить продажам оборудования? Как обучить продажам на узких рынках? Чем отличаются продажи B2B от продаж B2C? И так далее и тому подобное. И, соответственно, все эти статьи публикуются, режутся на отдельные комментарии, на отдельные советы и идут в социальные сети. Что касается сайта.
На сайте, как я уже говорила, должен быть раздел, в который публикуются все ваши экспертные комментарии. Но этого мало. Мы помним, что если ты хочешь, чтобы что-то было как-то, веди себя так, как будто это уже так. Есть рейтинги тренеров, в них можно попасть. Есть премии для тренеров, в них можно участвовать, можно светиться. Как правило, именно те, кто светится на этих всех мероприятиях в качестве спикера, в качестве участника, номинанта, они, собственно, на виду, и именно их начинают считать самыми лучшими тренерами страны. Боюсь этого слова. Собственно, обо всем том, где мы участвовали, мы должны писать на нашем сайте. Получили какой-то сертификат, что победил в каком-то рейтинге или премии, вывесил на сайт, на главную страницу со всеми другими заслугами. Сколько у нас минут осталось? Одна. Отлично. Давайте тогда, в принципе, мы прошлись по всем каналам, мы поняли, где сидят фазаны на рынках Mad & Beauty и Training Consulting. Мы поняли, как продвигать для этих самых фазанов в разных каналах и какие вопросы есть у вас, будем рады ответить. У меня один вопрос, точно примечание, и вопрос есть контент. Примечание это такое, я работала в журнале «Генеральный директор», который вы упомянули, так вот, они не публикуют бизнес-тренеров, исключительно практиков, представителей определенной компании, терпеть не могут, должны быть каким-то, я не знаю, сильно практиком, да, и с кейсом определенным. Упаси Боже, вам там разливаться мыслью о древе будет потребоваться. Я генеральный директор не упоминала, директор персонала упоминала. Вначале я даже записала, генеральный директор. Корпоративные университеты, компетенции, экзекутив, директор по персоналу. Но директор по персоналу тоже принадлежит к Актиону, собственно, к этому же медиафоруму, там примерно та же история. Вот. На 100% не кручусь, даже генеральный знаю ближе. Но мы опубликовали бизнес-тренинг. И что касается вопроса к вам, я, опять же, работая в свое время в газете, мы много работали с медицинскими клиниками, да, сталкивались с такой историей, когда мы предлагали продвигать визитки врачей, то есть такой рекламный формат, да, потому что многие идут не в клинику, а ищут конкретного мастера, эксперта, да, доктора с регалиями и прочее. Очень частое возражение от клиентов было такое: мы сейчас этого эксперта-доктора продвинем, он себе имя сделает, слиняет в другую клинику, мы в него вложились, и я, честно говоря, все, что бы я не отвечала им по этому поводу, я на самом деле понимаю, что они, в общем, правы. Вот как вы поступаете? Каждый раз владельцы, когда я предлагаю продвигать докторов, задают мне этот вопрос. Ответа здесь два. Первый ответ. В главе клиники должен стоять тот самый главный эксперт, которого мы продвигаем в первую очередь. Он не слиняет никогда. Это важно. Но также нужно нам продвигать других докторов тоже. И тут ответ такой. Он у меня подчеркнут с рынка как раз обучения. Когда сидят коммерческие директоры генеральные и рассуждают на тему, обучать наших сотрудников или не обучать. И один говорит: представляешь, мы их сейчас обучим, а они слиняют. А что, второй отвечает ему, что? Ну а представляешь, что будет, если мы сейчас их не обучим, и они останутся? Точно так же с докторами. Спасибо. Да, коллеги, а можно тоже добавлю? На самом деле надо растить лояльность ваших внутренних сотрудников с тем, чтобы у них не было возможности уйти, создавать условия и в том числе их обучать. Поэтому без лояльных сотрудников я всех... желания. Да, лояльность – это внутренняя работа, внутренний, называется, брендинг, маркетинг. У нас в российском бизнесе 99 случаев этого нету. И предприниматели, с которыми я работаю, вообще этого недооценивают. А это мощнейшая история. Поэтому компании, у которых это есть, и сотрудники любят, я с ними общалась, они просто с удовольствием приходят, потом всем рассказывают, в какой компании они работают и какой продукт они делают. Поэтому растите лояльность, и они будут вас любить. Вот я могу сказать. Согласны? Согласна полностью, да. Спасибо. Коллеги. На вопрос Ольги. Тут есть, у каждого издания есть свои особенности, да? И что касается Актион, да, я знаю эту историю, что если журнал генеральный директор, то должны публиковаться генеральные директора. Если же... практики. Ну да, практики. У него, в смысле, не бизнес-тренер.
Да, если директор по персоналу, то это преимущественно директора по персоналу практики. Но бывает такое, что бизнес-тренер по совместительству является директором по персоналу, является генеральным директором компании, генеральным директором своей тренинговой компании консалтинговой. И вот это та самая лазейка, когда он действительно может поделиться своим практическим опытом не только как тренер, но и как руководитель компании. Коллеги, благодарим. Спасибо за внимание. Спасибо большое.